Здравствуйте, дорогие друзья! Всех наступающим Рождеством! Всего вам хорошего, чтобы вы хорошо провели время своими родными, близкими, и чтобы не грустили, и чтобы было все хорошо. Этот год должен быть хорошим. Плохого уже хватит. Должен быть хорошим, позитивным, и чтобы сбывались все наши мечты. Девочки, сегодня будет расклад. Стучит, гремит, на порог ступает, дверь открывает. Так, давайте так. Не знаю, как получится, но хочется быстренько, потому что я вижу, что-то у меня очень длинные видео всегда получаются. Я очень разжевываю все. В людей нет так. В людей 20 минут, а у меня по 1,5 часа почему-то получается. Так, давайте, девочки, 3 варианта. Первый, второй и третий. Выбирайте, пожалуйста, себе свой вариант. И будем начинать. Стучит, гремит, на порог ступает, дверь открывает. Стучит, гремит. Не забывайте, это общий расклад. Каждый для себя что-то возьмет новое. Какую-то подсказочку, кому какая интересна. Стучит, гремит, на порог ступает, дверь открывает. Надеюсь, вы определились, а мы начинаем. Первый. Так, вышла карта змея, но мы к ней не будем так аж очень, это просто так, чтобы по вариантам, чтобы я не ставила вот эти колокольчики, бомбончики, игрушечки, так я взяла карты Ленорман, но здесь вышла карта змея. Змея, это может быть, что в вашем окружении кто-то есть, какая-то женщина, что вам не очень, вам льстит, а рада бы голову отгрызть, что завидует вам. Может быть, что соперница, может быть, даже в коллективе на работе есть такая змеюка, может это быть. А может быть, что это и вы. Что вы хотите как-то обновиться, жить по-другому. Это еще карта змея не только вот коварство. Это карта змея учебы, что вы хотите как-то что-то себе подучиться чему-то, что вы хотите, может, на диету сесть, что вы хотите как-то изменить свою внешность. Ну вот, и вот такой и положительное, и вот есть, что может быть, что вам кто-то подножки ставит. Сейчас мы будем это смотреть. Так, стучит, гремит, на порог ступает, дверь открывает. Первый вариант. Так, что у нас стучит? Посмотрим, что стучит. Угу. Так, что гремит? Что на порог ступает? И что дверь откроет? Так, девочки, ну вот у нас здесь стучит, вышла сила, девятка мечей и король пентаклей. Ну, стучит, ну, тяжелая у вас была ситуация по девятке мечей, вы закрыты, вы, может, некоторые еще как-то хотят, сила уже как будто и есть, вот вы при силе выходите, но еще вы хотите уже как-то стать на ноги, хотите заняться собой, хотите, но все ж таки еще что-то вас не отпускает, все ж таки еще что-то вас гложет из прошлого, очень вы еще закрыты, хотелось, пробуете выходить из этого. Я не говорю, девочки, все, потому что здесь карта силы, первая карта нам дала очень хороший задор,
Салвадор, смотрите, карта силы и окончание, шестерка пентаклей, все будет получаться, все будет хорошо, будет много очень работы. Может, вот после праздников, уже после Рождества будет работа, кто хочет найти работу, и будет много работы. Смотрите, чтобы вы не уставали, потому что будет как подарок с неба, туз пентаклей и десятка жезлов, что рабочая карта, будет много, вы найдете работу, что будет много работы, но как-то распределяйте свою силу. Сила будет, но силу распределяйте хорошо, силу, чтобы вы не устали и не попали в жертву, не загнали себя. Потому что вот карта говорит, будет работа, и будет вам, может, если кому-то нужна какая-то помощь, вам будет помощь. По шестерке пентаклей это будет вам помощь. У некоторых проиграется, что эта помощь, силы вам дают Всевышние, вас услышали, и Всевышние вам дают силы. Но вот все ж таки вот две карты, двойственная ситуация, и две карты, девятка жезлов и девятка мечей говорит нам, что вы что-то еще закрыты, закрываетесь, ничего, никому не доверяете, никому уже, целому белому свету, ну, как-то вы такие... Сейчас и хотелось бы, все, вы себе думаете, все, хватит, нет. Все, что было, то было. Все, начинаю с чистого все листа, но все равно что-то еще сзади держит вас. Все равно еще вас что-то держит и сзади. Так, и стучит, ну, король пентаклей, девочки. Нужно двигаться. Вот я взяла на девятку мечей, есть сила, и туз жезлов вышла. Не отстаивайте никакие свои интересы, живите спокойно и двигайтесь вперед и не воюйте сами с собой. Не надо, все, оставляйте это уже. Оставляйте, открыты все дороги, поверьте себя, выходите с этой девятки мечей, из этого отшельника, не закрывайтесь, не надо так уже закрываться и страдать. Все, вы уже побыли в этих отшельниках, вы подумали уже, нужно браться за работу, возьмитесь за себя сначала. Если вы пострадали от отношений, девочки, ну это ж не конец света, ну вы ж не одни, правильно, не одни, и смотрите, конец колоды. Будет радость, и колесо уже перевернулось на вашу сторону. Хватит сидеть, вы уже настрадались. Если вы так, займитесь собой, займитесь каким-то, работой. Если нет работы, поищите работу по интернету, с друзьями пообщайтесь, позвоните кому-то. Ну, здесь есть, что будет вам помощь. Займитесь собой, в конце концов. Ну, нет отношений, ну и пусть. Станьте вы хорошо на ноги, чтобы вы не зависели ни от кого. И вот есть возможности, будет работа, девочки. Вот, пожалуйста, кто ищет, тот найдет. Карта говорит, не отчаивайся, мы видим тебя, мы тебе даем силу. Давай, выходи уже с этого отшельника, с девятки мечей, иди вперед. Если нужна работа, ты найдешь эту работу, и неплохую работу. Оставь отношения. Если на данный момент не получается, ну и черт с ним. Пусть, займись собой, чтоб ты хорошо стояла на ногах, чтоб ты была уверена не в двойственной ситуации, и что все мне не идет, ну все мне не идет, и только вот так, если такое будет, что вот не идет, ну так и будет, вы так будете жить до конца своей жизни, если будете ныть. Все хорошо, нужно говорить, у меня все хорошо, я здорова, жива, здорова, все, нужно как-то садиться на телефоны, ага, вот там кого-то, туда позвонила, слушай, может что-то будешь слышать, может что-то за работу, помоги, пожалуйста, другому, третьему, десятому, ну не думаю, что вы на обитаемом острове, девочки, но карты показывают, все возможности есть, возьмись, женщина, поверь в себя, чтоб ты стала хорошо, найди работу, тебе будут хорошо платить, ты будешь рада, по крайней мере, ты уже откроешь себе путь в жизнь,
ты, от тебя зависит, ты откроешь себе путь в жизни, и ты уже будешь рада этому. А когда человек радуется жизни, к нему и придет мужчина соответственно. Вот король Пентаклей, вам идет мужчина, но если вы будете в девятке мечей, девочки, ну никакой мужчина, ни работа, не придет ни мужчина. Ну поверьте мне, ничего не будет, если вы будете только сидеть и говорить: да, я пострадала, у меня ничего не выходит, у меня там не клеится, у меня сам не клеится, и я не могу собраться. Ну, вы так будете и этот год, и наступный год, и до конца своей жизни это будет у вас. Возьмитесь, ну я не знаю, мы женщины, мы умеем адаптироваться к этому. Да, мы страдаем, потому что у нас есть сердце. Ну как-то пострадали, взяли себе в руки, слушай, нужно что-то делать. Нужно что-то делать. Если вы что-то хотя бы начните сначала с работы, начните с себя. Начните с себя. А если вы говорите: я жду молодого человека, то вы будете ждать до гробовой дошки этого молодого человека. Нет, вы займитесь сначала собой. Вы сначала займитесь собой, найдите работу. Пошли на работу, посмотрели месяц-два, хорошо. Нет, не устраивает меня, не бойтесь менять, не устраивает. Ну хорошо, я и не буду оставлять эту работу, но я буду искать другое. Побольше, чтобы мне платили. Хорошо, но здесь у меня пока я не буду уходить, но буду в поисках чего-то лучшего. Ну как-то сдвиньтесь с места, девочки. Ну я вас не буду учить. Но если это можно учить 15-летнего ребенка, но не женщину после 30. Вы должны сами, девочки уже 20-летние, вот были у меня на сайте, просили помощи, что я советовала, и сейчас они в шоколаде. Говорю: Господи, не переживай, нет отношений, нет, ничего страшного, да ищи работу. Пошла девочка на одну работу, один день побыла, не мое, Люб, не мое. Говорю: ничего страшного, будет другая, ищи. Нашла другую. В офисе, подождите, как она мне говорила, помощник прокурора или какого-то адвоката. Видишь, все хорошо, да, и сейчас она рада. Говорит: Господи, я рада, да, я уже получила зарплату, 1, 2, 3, я уже отложила, у меня есть деньги, у меня уже улыбка на лице, все, она занялась собой. Если у нее улыбка, я 100%, 1000% вам даю, что вам и приклеится какой-то мужчина, вы найдете себе мужчину. Но если вот это будет нытье, вы не будете, и вам никто не поможет. Никто, ни я, ни Господь Бог. Двери открыты, дорога открыта. Говорят карты, и Вселенная говорит: давай, нужно что-то делать. Вот, имеешь короля. Для чего он придет в твою жизнь? Да, вот идет. И надежный молодой человек, рыцарь Пентаклей, придет. Впоследствии будет вашим мужчиной, вашим мужем. Но как он до вас доберется, если вы в 8, в 9 мечей? Ну никак. Ну никак, девочки, никак. Нужно выходить в люди, нужно выходить в какое-то общество, нужно заняться собой еще раз. Карта работы, 3 пентаклей. Займитесь собой, чтобы вас увидели люди, чтобы вы работали где-то в коллективе, в компании. Вот тогда вы и откроете дорогу к отношениям. Так, что гремит? Ну, двойственная ситуация. Вы еще вспоминаете о прошлом, что вот вы еще в 8 кубков, что я и говорила, что вам не везет, вы еще в этом гремит какая-то новость, какое-то сообщение. Очень такое важное будет сообщение. Если вы прислушаетесь ко мне и будете искать работу, да, вы получите туз пентаклей, вы получите новую эту работу.
работу. Будет много работы, будет много. Рыцарь мечей нам говорит, да, прислушайся, поверь в себя, не сиди в этой двойственности, двойка мечей, не сиди в этой двойственности. Если что-то куда-то вы позвоните по своим друзьям, по своим каким-то, может, на сайты, может, ну, куда-то пойдете, дадите свое резюме, вам придет новость, и быстрая, мгновенная новость, вы будете очень рады. На пороге у вас работа, туз пентаклей, работа и хорошая работа, и будет много работы. Но только нужно рассчитать будет свои силы. На пороге новая работа, новые деньги, новые отношения. Вы выйдете с этого повешенного. Вы выйдете с этого повешенного. Что дверь откроет? Какая-то от кого-то помощь. Будет вам от кого-то помощь, только еще будет помощь. Но не закрывайтесь. Ну все, смотрите, весь ряд закрытости. Весь ряд закрытости. Хочу новой жизни, но я не пущу новую жизнь в свою жизнь. И вот такое, что-то в этом роде. Я хочу новой жизни, но я ее не упущу. Ну вот так, девочки. Вот так, девочки. Вам идет новая работа, молодой человек идет. Вы только мечтаете и боретесь. А мужчина вот идет. Вы сидите в семерка кубков, в мечтаниях, пятерка жезлов, но с чем-то боретесь. С чем вы боретесь? Что вы отстаиваете? Ну, не знаю. Ну, вот к вам идет рыцарь пентаклей. Вам идет рыцарь пентаклей. И второй раз уже карта эта выпала. Второй раз выпала карта. Новый мужчина идет в вашу жизнь. Ваша жизнь обнулилась. Начинается заново. В вашу жизнь идет новый мужчина. Но вы опять карта. Вы сидите, грустите. Вы не видите жизни. Вы не видите туза чаш. Вот вы сидите, и опять вы сидите и руки, ноги скрестили, никого к себе не подпускаете, что-то себе там накручиваете в голове, о прошлом думаете, все мне не везет, у меня ничего нет, а вам Вселенная дает, посмотри, поверни немножко голову взад, вперед, вверх, вниз, посмотри, встань. Встань, в конце концов, подними жопу свою, встань. Держи. Вот есть любовь, новая любовь. Держи, встань. Нет. Ну что делать? Ну я не приду вас за руку, вытащу. Опять двойственная ситуация, у меня ничего не получается, у меня ничего не выходит. Ну и это по справедливости вам. Ну это вам по справедливости, девочки. Ну потому что вы такой человек. Потому что вы такой человек. Вы закрылись в себя, все, вы непробивная. Вы страдаете, вам ничего не везет, и это вам дается это все по справедливости. Вас открыто, у вас новая жизнь, вы чиста, вы очистились, вы свободны. Давай, только нужно что-то делать, подними пятую точку, делай что-то. Иди вперед, и вот будет у тебя, молодой человек, будет у тебя новая любовь. Посмотри, вот что я здесь говорила. Поверни голову, выйди из дому сначала, поверни голову немножко вправо, влево, позвони к своим друзьям, к своим товарищам, к своим подругам, своим друзьям, не знаю, к кому, уж не обитаемый острове не живете. Есть, и вот есть мужчина для вас, есть, приготовила Вселенная, и он будет впоследствии вашим мужем. По-другому не надо. А если ты не хочешь, сидишь дома закрыто и только плачешь, и вот это голову опустила, руки, ноги скрестила, никуда ничего не делаешь, вот и имеешь это и по справедливости. А что мы можем сделать? Вот Вселенная говорит, а что мы можем сделать, если ты ничего не делаешь? Что можем мы сделать? Мы тебе даем, посылаем и человека, мы тебе даем добро для хорошей. У тебя открыт путь, у тебя нет преград нет. Мы тебе путь открыли, мы тебя услышали, мы тебя увидели. Давай, мы тебе будем помогать, но что-то делай ты,
От тебя зависит твоя жизнь, смотри, от тебя все зависит от тебя. Путь открыто, а твоя жизнь в твоих руках. Ты все можешь. Ты можешь и работу найти, и хорошо зарабатывать, и молодого человека, и семью найти, и все, вот, и жить в достатке, в девятке кубков. Не в девятке мечей, а в девятке кубков. Все в твоих руках, чтобы ты добилась этого. Дорога открыта. Твой жизненный путь изменился. Ты другая новая. Ты другая новая. Вот первая карта вышла. Ты начинай новую жизнь. И сразу вышла вторая карта. Маг, вторая карта. Все в твоих руках. Первая, ты обнулилась. У тебя начинается новая жизнь. Вот, начинай ее. И сразу вышла, проходи этот путь. Вот, и сразу вышла вторая карта. Мага, все в твоих руках, все ты можешь. Нужно только взяться, поверить в себя, взяться и идти напролом. Кто хочет, тот себе пробьет свой путь. Он найдет. И чтоб ты дошла до девятки кубков. Чтоб ты дошла, все в твоих руках. Есть возможность дойти до девятки кубков. Вот такое, девочки. Это первый у нас вариант. Вот что змея нам... И вот здесь была змея сначала. Это наберись ума, изменись, поверь в себя. Вот эта карта этого и показывала. Ни соперницу, ни ничего. Эта карта показывала вас. Сбрось старую шкуру, надень новую. Изменись. В тебе проблемы. Проблемы в тебе, что тебе не везет. Проблема в тебе. Сбрось эту шкуру. Надень новую. Если надо, подучись чему-то. Если надо, похитри где-то. Вот такой был первый, девочки, вариант. Так, извините, что я немножечко на таких эмоциях, потому что прям так информация свыше, девочки, вселенная нервничает, потому такие пошли и вибрации, что эта женщина, у нее путь открыт. Извините, это я не из злости, просто так шла, такой шел пульсация такая, такой поток, что у нее все, пожалуйста, пусть что-то делает. Или девочки, это девочки, или мужчины, если меня смотрят, так вот, давайте, делайте, вы добьетесь своего, вы хорошо будете стоять на ногах. Туз пентаклей, король пентаклей. Если мужчина, вы добьетесь состояния, вы будете в короле пентаклей. Король пентаклей это стабильный человек, у него деньги, дом, все есть. Если к женщине вы тоже дойдете до такого, у вас тоже будет, у вас появится молодой человек, король пентаклей, там было рыцарь пентаклей, у вас появится молодой человек, у вас будет новая работа, туз пентаклей, девочки, только мальчики, давайте, не отчаивайтесь, все у вас будет получаться, только делайте что-то, все зависит от вас. Так, второй вариант. Девчонки, письмо. Кто ждет какого-то сообщения, какого-то письма, каких-то новостей, пожалуйста. Вам будет или какого-то документа. Все у вас получится. Может, вы подали какие-то документы на рассмотрение, так они вам придут. Эти документы. Если вы ждете какого-то смс, вам придут. Если вы ждете каких-то денег по почте, вам придут. Это вот связано с конвертами, что-то с конвертом, что-то с почтой. Вот все, что вы ждете, оно вам придет, девочки. Так, а теперь стучит, гремит, на порог ступает, дверь открывает. Стучит, гремит, на порог ступает, дверь открывает. Так, стучит, рыцарь пентаклей, стучит. Да. Угу.
гремит, на порог ступает, и дверь откроет. Ну, девочки, ну здесь смотрите. Ну, в принципе, неплохая карта. А вы знаете, что вас любит мужчина? Вы любимая его женщина? Вы знаете это? За вами какой-то рыцарь Пентаклей, и вот стучит рыцарь Пентаклей, но я здесь вижу скорее, что это из прошлого. Это может быть... Это может быть мужчина из прошлого, хочет с вами возобновить отношения, хочет мира уже, хочет нежности, хочет вы, потому что он не может без вас, он вас очень любит, он это осознал, все, он хочет с вами хорошей, стабильной ситуации, он хочет к вам, вот он прям направлен, и поэтому с новостями хочет вам предложить мирную жизнь по-другому и даже может предложить вам руку и сердце, чтобы помолвка, чтобы вы вышли за него замуж, девочки. Есть такой мужчина, которого вы знаете. Я не знаю, или вы здесь не написано, или вы были вместе, или не были, но по крайней мере вы этого мужчину знаете. Вы этого мужчину знаете. Если это ваш муж, он хочет вернуться в семье, и он говорит: да, мне хотелось бы новой жизни, я не хочу расставаться если это ваш муж. Если вы разошлись с мужем, так нет, она моя самая дорогая, самая любимая, я хочу быть с ней под одной крышей, я все понял, я хочу возобновить отношения, она только моя, я хочу жить уже в мире и злагоде, я не хочу больше никаких скандалов, доказывать что-то, я очень скучаю, я очень страдаю, если есть еще дети, я скучаю о семье, о детях, я хочу вернуться в семью. Вот это если это ваш муж, если вы своего мужа послали подальше. Если это ваш муж. Если вы свободная женщина, к вам идет молодой человек, рыцарь Пентаклей, он вам по судьбе, вот прям стучит рыцарь Пентаклей, он вам судьбоносный для помолвки, четверка жезлов, предложить вам руку и сердце, жить под одной крышей. Что гремит? А гремит, что он вам будет очень помогать, и вы будете его королева кубков. Он вам признается, что он вас очень любит, что вы самая лучшая женщина, что вы его любовь, что вы его любимая женщина. Он вам скажет, что вы ему так понравились, что он больше ничего. Это как будто подарок ему с неба от Всевышних. Что на пороге? А на пороге, семерка кубков, карта мир и четверка пентаклей. Ну, новая жизнь. Если кто-то хочет какие-то переезды, можете переезжать. Карта мира — это тоже вот переезд в другие страны. Карта мир — это новая жизнь. Ваши мечты, вот есть семерка кубков, ваши мечты будут сбываться. Постепенно будут сбываться. И что вам дверь откроет? Ну, здесь, может, приедут родственники к вам. Вот, что дверь откроет, потому что вышла семейная карта, она и денежная, десятка пентаклей, дверь откроют, и у некоторых, кто приедут родственники, может, к вам, может, если вы уже постарше, ваши дети приедут вот на Рождество, может, какие-то мама с папой, если вы помоложе, приедут к вам на Рождество, или вы можете посетить отчий дом свой отчий дом. Денежка в дом, кто ждет денежку, денежка в дом придет, десятка пентаклей на пороге, дверь вам откроет деньги.
Император, девочки, вышел. Он ушел, чтобы вернуться, да, чтобы начать что-то новое. У многих, вот как я говорила, если это ваш муж, он уходил, чтобы вернуться. Ему скучно, он хочет начать, если это ваш муж, он уходил, чтобы вернуться. Вот я император, я скучаю, то, что я выше, и сейчас опять вышла. Вот я несколько карт добрала, и он все будет делать, чтобы вернуть вас. Вот. Все будет делать, чтобы вернуть, потому что он скучает очень за детьми. Он скучает за детьми, и он хочет, чтобы возобновить ваши отношения. Он соскучился. Он ушел подумать, чтобы вернуться обратно. И он все будет делать, чтобы это было. Он все будет для этого делать, девочки. Так, девчонки, у кого никого нет, вы свободны. К вам придет серьезный мужчина, он впоследствии новый мужчина. Если у вас никого нет, если вы недавно расстались, так это из прошлого. Он придет и уже будет говорить вам серьезные вещи, что он хочет на вас жениться. Если это был ваш муж, он хочет вернуться домой. Если у вас никого нет, вы свободный человек уже достаточное время, к вам идет судьбоносный молодой человек, рыцарь Пентаклей, что по судьбе он вам будет от Всевышних. Впоследствии он будет ваш муж, новый человек идет, у вас будет муж. Если вы еще можете родить, у вас будут дети. У него было прошлое, он был женат, он ушел из семьи. Да, он не мальчик, что не видел женщин, он был в семье. Уже у него может быть, что и дети тоже есть в этой семье. Он ушел, но на данный момент он, когда с вами будет свободный. Да, было тяжело, он потерял, если это он потерял семью, долго был в отшельниках, ну а сейчас в подвешенном состоянии был, а сейчас хочет двигаться вперед, ему нужна семья, ему нужны взаимные чувства. Двойка кубков, он хочет семью, он хочет любимую женщину, да, там и вышла у нас королева чаш, он хочет для себя любимую женщину, чтобы его понимала, он ушел был из семьи, потерял и все, но вот набирается силы, был долго в отшельниках, был долго в висячем состоянии, в подвешенном, не хотел никуда ничего, никаких отношений, но теперь Новый год уже, у нас новая жизнь, и он хочет найти себе супругу для стабильной жизни, будет вас очень любить, и опять, смотрите, двойка кубков, да, будет вас очень любить. Так, девочки, это у нас второй вариант, и ждите, вот, это у вас уже и стучит, и гремит, и на пороге. Так, девочки, третий вариант, что здесь? У нас сердце, девчонки, сердце. Будет какая-то сердечная любовь, будет сердечная радость. Будет вас может быть какая-то новость прийти вам, что вас очень порадует. Может знакомство с молодым человеком, что вас очень эмоциональное чувство, эмоции, влюбленность. Может работа любимая будет какая-то, может хобби любимое по сердцу. Ну, то, что вас согреет ваше сердечко, как у кого порадует вас. Так, давайте посмотрим. Стучит двойственность. Что ж такое стучит? Король жезлов, император. Господи, девчонки, ну смотрите. И туз жезлов, и двойка жезлов. Господи, восьмерка пентаклей гремит, работа гремит, движение идет, денежка будет капать. Ну, здесь третий вариант, молодцы, и мужчина есть.
И что там у нас на пороге? Новая жизнь, и туз пентаклей. Ой, будет работа, что вы будете на выборе, и мужчины, что вы будете выбирать, и что дверь откроет нам. Что нам дверь откроет? Дверь откроет, поставит конец отшельничеству, поставит конец разрухам и поставит конец тяжести. Дверь, начинаю вот из этого. Вот дверь откроет. Дверь откроет, что это все уходит уже. Это уходит и идет. Карта мир, туз пентаклей, влюбленные, восьмерка пентаклей, двойка жезлов, туз жезлов, император, король жезлов. Вот это все вы наконец закончили, разрушили. Все, было очень тяжело, была двойственная ситуация, не доверяли никому, несли очень тяжелую ношу, и очень долго это было. Все хотели взвесить себе на свой горб, и в конце концов потом остались одиноки, одиночество, все разрушили, остались в одиночестве, все переосмыслили, и начинается жизнь с нового листа, девочки. Начинается вот карта мир, туз пентаклей, карта влюбленных, будет работа, будут мужчины, может быть мужчина из прошлого один, а один новый будет мужчина, девочки. Что вы будете на выборе, карта влюбленных, вы будете на выборе. Работа будет тоже, может быть две работы, вы будете на выборе, потому что двойка жезлов, туз жезлов – это работа, и двойка жезлов – две работы. Будет две работы. И восьмерка пентаклей будет работа хорошо оплачиваемая. Кому интересно это, что кто-то хочет найти работу, даже две будет. И вы будете, если вы сможете, вы будете в размышлении, а не взять ли мне две работы, потяну ли я две работы, ну хорошо будете при этом получать. Туз пентаклей, это очень, туз жезлов, туз пентаклей, карта мир, карту мир окружает две таких хороших картах, туз жезлов и туз пентаклей, и работа, и денежка, и движение вперед, и что-то получить, и новая жизнь. Если кто-то хотел переехать, карта мир и жезлы, пожалуйста, переезд. Карта туз жезлов, вы все знаете, это движение вперед, перемены. Перемена места жительства, переехать в другую страну, переехать в другую квартиру, найти другую работу, учеба, подучиться что-то, куда-то поехать, движение. И карта мир это тоже говорит о изменении, тоже переезды. Хотели поехать в другую страну, пожалуйста, вам там будет хорошо, уютно, приятно. Ну, как у кого что, девочки, проиграется. Вы смотрите, вы уже и знаете карты, то возможность есть. Ну, там уже кто что, потому что много людей и многие имеют. Кто хочет работу, пожалуйста, есть. Кто хочет переезд, пожалуйста, держи. Кто хочет поехать в другую страну, пожалуйста, есть возможность. Тебя там хорошо тебе будет, комфортно, потому что сердце, тебя будет это радовать, твое сердце. Работа, да, отношения, пожалуйста, будут. Будешь на выборе, даже будешь на несколько работ будет, несколько мужчин будет. Так. Так, девочки, король жезлов. Здесь вышла смерть, конец с королем жезлов. Поставлена точка. А король, император к вам может, если так, любовь, двойка кубков, чувства. Может быть, что с королем жезлов это был ваш прошлый мужчина. Конец, ваша жизнь перевернулась. Колесо фортуны на вашей стороне. Король жезлов. Вы разочарованы в этом человеке, вы сейчас больше хотите для себя устойчивую какую-то
почву сделать, молодец, в тройке пентаклей вы сейчас, вы хотите для себя сделать, некоторые, может, уже работают, и есть коллектив, что вы не одни, ну и вам идет, девочки, вот, будет еще и король жезлов, но вы поставили с ним, он будет, ну, будет двойственная ситуация, вы еще будете думать, но здесь вот, я посмотрела, король жезлов здесь точка смерти, он может быть, что он прошел трансформацию, но вы ему уже не доверяете, вы разочарованы в него. И сразу пришел вот император, два мужчины, а император, да, будет взаимная любовь, двойка пентаклей. Двойка пентаклей, девочки, вам понравится. Да, смотрите, и стабильность, четверка жезлов. Да, он ваша радость, ваше солнце. Да, с императором выйдет, с императором, он уже у вас на пороге, это на пути уже к вам, вы познакомитесь очень быстро. Может в кругу, может вы вместе работаете, это еще может быть, что на работе, может этот мужчина ваш босс, неплохой мужчина, девочки, для любви придет, но еще будет к вам и появляться вот этот бывший король жезлов. Король жезлов будет наведываться, потому что он прошел эту трансформацию, и он хочет к вам вернуться. Но вы, я вижу, вы уже в нем разочаровались. Некоторые девочки, может, уже познакомились с каким-то мужчиной, и уже у вас есть мужчина, и вы этого уже не рассматриваете, бывшего. Но этот мужчина, император, да, серьезный. Это, смотрите, двойка кубков, четверка жезлов и солнце. Это замечательно, да, он придет, скрасит вашу любовь, вы будете, вашу жизнь, и он вас будет понимать хорошо, и вы его, вы будете на одной ноте, впоследствии вы будете вместе, четверка жезлов, это помолвка, это под одной крышей жить, и вам будет хорошо, солнце, радостно, у вас будут дети, если есть возможность еще вам рожать, вы в таком возрасте, у вас будет все, у вас будет радость, у вас будет страсть, у вас будет все, что вы себе пожелаете, девчонки, с этим мужчиной. Ну, здесь третий вариант хороший, да, и работа, и денежка будет, и все, и выбор будет, и вот такой, девчонки, у нас был раскладик. Что там у нас опять на 40 минут? Так, огромное вам спасибо, всего вам хорошего. Улучшайте свою жизнь, потому что вы знаете, что это все зависит только от вас, ни от кого, ни от кого. Я вам могу дать вот совет, который приходит мне от Всевышних сил, потому что я работаю я перед началом прошу, чтобы они мне помогали, Всевышний сам Творец, Вселенная, чтобы давала нам подсказки, как нам что делать, как нам двигаться, в чем проблема. Может, мы нашу жизнь не можем как-то устроить. Я вам это все передаю. И хочу, чтобы ваша жизнь, девочки, улучшилась, чтобы вы жили в радости, чтобы вы больше радовались, больше смеха, больше какой-то открытости, больше любви, больше вот, ну и чтобы вы, в конце концов, поверили в себя, что вы женщина, а не, извините за слово, тряпка. Сначала нужно с собой бороться. Я женщина, мне нужно подниматься, чтоб я не зависела ни от кого. Не надо нам зависеть. Мы не живем в каком-то 13 веке, девочки, что мы зависим от мужчин. Нет, сейчас такого нет. Каждая уважающая себя женщина должна чувствовать силу в себе. Хорошо. Вас очень люблю и всего вам хорошего.